Что ты сейчас сказала? Я не изучала всех их. А кого? Кроме Владимира Владимировича Путина. Почему? Мне это было интересно. У него есть э, на руке символ власти. Потрахивались они, так скажи. Не скажу. Нахер твою генеалогию занимательную. Но он же, он же шизофреник. И вот, собственно, случае с ним, это и произошло. И факты тут налицо. Его лицо очень интересным образом переходит из века в век. Авантюрист размах. Антихрист, а не авантюрист. Не, не знаю, как к этому относиться. Картина маслом. Шишкин отдыхает. Картина семейства Арнольфини, Ванейка, которая написана там в 1400 каком-то году, да? Да у него на роже все написано. Матерый. Там прям четко ты понимаешь, что это герцог Арнольфини очень похож на нашего Владимира Владимировича. Посмотрите, как он на Ленина похож в Мавзолее. И он об этом знает. Откуда? Потому что вот мы с ним это обсуждали. Профессионал де Вот она будущая мирная жизнь. Хлеб. Башня. Все это куплено на честно наворованное. Наверное, едешь, воюешь. А мысли думают, что когда-то это все равно все закончится. Для вас это ничем хорошим не закончится. Конечно, закончится. Ради этого и воюем, чтобы все закончилось как можно быстрее. И где же вы столько смелости понабрались, вояки мамкины? Победа это что? Победа это масса войска, помноженная на боевой дух. Победа? Победа это победа. Злодеи хотят всего и сразу. А у доброго человека желание только одно. Победить зло. Прекращение огня. Мирно выгодных для нас условия. А потом что? И тогда будем готовиться к следующей войне. Самое время подготовить плацдарм для отступления. Армия для этого и существует. Только заканчивается одна война, надо готовиться к другой. Сколько же вас наплодили-то, а? Бездарей. Это как-то всегда психологически думаю, что эта война точно последняя. Первый раз вижу, что покойника готовили к такой активной огромной жизни. Знаешь, я такие виды только раньше в кино видел и думал, неправда. Я таких, как ты, на рогах верчал. А потом выясняется, что у каждого поколения своя война. Ну, точно не последняя. Ну, это Вова, ерунда! А я против войны. Да, умные были люди. Первое, что всякая война сначала тупик, потом катастрофа. Второе, всякие войны, даже если это войны столетние, они все кончаются одним переговорами и миром. Для мене давно став вопрос, а стоїть ли наградіти гори покойникам, наплодіть вдовж, пустить прахом по ветру труд десятків пришельчих поколінь, щоб потім з розсість і договоритися. Але нічого, ти ж жінка, значить, ти впораєшся з усім, ти вивезеш все на своїх хрупких, маленьких жіночих плечах, тому що ти українка, і ти зробиш все, щоб твоя Україна розвивалася. Процветала и жила.